придет то утро, когда на статусах будет твое имя или мое фото со словами «Инна лилляхи ва инна илайхи раджиун». Про тебя будут говорить только хорошее, будут преувеличивать, говорить, что Всевышний забирает лучших, что ты не был таким, как все. Но это неправда. Тебя заберут не потому, что ты лучше, а потому что настал твой час. И все, что про тебя скажут, тебе не поможет. Тебе помогут только твои благие деяния. Твоя смерть, которую ты вовсе не ждешь, очень близка.